Я скажу тебе тайну. Никто не знает, только ты. Когда у меня будет много денег, я уеду в страну глухих. Кузя, что это за машина? Это вечность. Самое главное, это то, что автомобиль собран полностью на бренде Альфард. То есть от и до. Все полностью Альфард. Все, что в нем стоит, все, что есть, это торговая марка Альфард. Автострим, Каннибал, Магна. 5, 4, 3, 2, 1. Всем привет, у нас сегодня очень необычный обзор, да? Мы едем задом. Я хотел красивый кадр сделать, но есть риск сейчас ударить тренажку. Вот, смотрите. Оп. Обзор Loud Sound. Кто еще такие кадрики вам сделает, а? Обзор тренажки ждали все давно, но вы даже не представляете, что мы в ней сделали. Кто-то думает, что бандпас 12 порядка или 4 моста Q30 бас-варьеров, да? Но нет. Прихуярили монитор. Да нет, мы прихуярили оптику. И у нас теперь самый настоящий плеер Astalkern, который стоит в тренажке. Это первый в мире эспельный проект с оптикой. Нас сейчас так затроллят, что оптик много, да. Но плеер Astalkern. Есть еще тачки? У кого есть еще Astalkern? У Тибора Astalkern? Но это не та тачка, ее внутри нельзя слушать. Вот, смотрите, Россия. Astalkern плеер DSD-шный. И мы теперь по оптике можем подавать в тренажку. Идем, короче, снимем обзор и все это покажем. Обзор тренажки, который все давно ждали. 2017 год. Ешка, да? Надо же сказать про Ешку. Хули говорить про Ешку? Половина начинает завидовать что-то. Лучше бы Кабри купил. Я, кстати, да, сам так думаю, но пока не жалею. Я бы жалел, но если бы у меня не было вот этого. Доводчиков нет. И вот этого. Доводчиков нет, кожи нет, да? Смотри, кожзам. Но здесь, правда, алькантара. Есть зато мультибим, фары и что еще? Короче, все. У нас сейчас обзор тренажки превратится в обзор Е-класса. Пойдем снимать. Леша, ты нахера ее сюда поставил?
Теперь у меня стрёмно как-то Ешка смотрится. Посмотри. Надо Камри брать. Камри. Посмотри, Тёма, она вчера такая была красивая, да? Посмотри, она вот рядом с этой тусклая какая. Ну это 10, а это меньше. Но этот сильнее, чем просто 63. Это 63S, ребята. Один в Ростове у нас такой есть. В Москве таких, наверное, больше, чем в Германии. Но это 611 сил. Отключаемый передний привод. 611. Ковши тут стоят. Прикинь, передний привод отключается. Ковши тут, кстати, модные вообще очень. Посмотри. Ну и так, тут наворотов, тут есть все вообще, все. Карбон. Да, даже складывающиеся зеркала. Но гость программы это банан. Мини-банан. Мы не зря приехали в Керамик Про. Нам вот эти пузыречки дают бабок. Хоть это и говно какое-то, но надо рекламировать, бабки дают, да? Да я шучу, не говно, да? Нормально на бэхе у меня. Ну делал не Леша. Если Леша сделает, может и... А Тёма уже ухватился. Шляпотек. Давай зальем в мотор, слышь, керамику. Итак, всем привет. Долгожданный обзор 2017 года обновленной тринашки. Его все ждали, и я больше всех. Но, к сожалению, времени не было в этом году и на тринашку, и очень на много вещей. Нас сейчас ругают очень часто. Вы вот там это не снимаете, то не снимаете. Ну, чем дальше растет бизнес, и меньше остается времени на некоторые вещи. Вот сейчас хватаемся за много по чуть-чуть. Но тринашке не уделить время было, конечно, нельзя. Это было бы преступлением. И она обновилась. В ней теперь стоит оптика, в ней теперь стоит бампас 6-го порядка. Немножечко обновили по салону, и сейчас мы обо всем вам по порядку расскажем. Но надо признаться, что машина выезжала в этом году, наверное, меньше, да, Тём, за всю историю свою. Полгода она где-то простояла, и вот немножечко выезжала буквально на пару этапов и не участвовала, в основном просто развлекала народ. Мы не дождались усилителей, мы должны были поставить Doomsday туда, но у нас стоит времянка из двух 10-тысячников, которые в ней и стояли сначала, да. Первый был GR1, потом 2. Сегодня, я думаю, мы не только про машину вам расскажем, мы вспомним все ее изменения, вспомним, как зародился проект, как она начиналась, какие были косяки, как бомбило у людей на нее, когда мы заявляли, что это там самый все, да, самый громкий, самый там стабильный, самый популярный проект в России. По трясущейся камере вы поняли, что Тёма сейчас хихикнул, да, потому что, ну, далеко уже ушел давно из PL, конечно, есть сейчас до самых громких машин далеко, но смело можно утверждать одно. Это действительно повседневный громкий автомобиль, можно сказать, мой второй сейчас автомобиль, в котором я могу спокойно выехать по городу, послушать музыку. Это самый популярный проект в России автозвуковой до сих пор, несмотря на то, что начали забывать. А у кого самый популярный? Давай. Хаммер, типа, это у тебя забомбит, да? Хаммер не самый, Тёма. Какая разница, я и тут собрал. Мне в ней больше нравится, честно скажу, чем в Хаммере. Тёма со мной не согласится, он уже отбитый. Ему надо, чтобы пиздило. В тренажке едешь, кайфуешь, музыку слушаешь. А в Хаммере это какая-то борьба за жизнь. Причем, если ты в тренажке ездишь, что-то валишь, люди танцуют, идут там, то в Хаммере они закрывают уши и смотрят, как на долбоба. Итак, сейчас посмотрим саму машину, потом немножечко истории и навалим чуть-чуть. Если Леша согласится. Согласишься? Леша согласится, да? Только отгоним вот эту машину. В прошлый раз, когда мы тут навалили, тут снег пошел. Начнем по традиции с-под капота. Там особо ничего не менялось, но может кто-то, кто не видел, посмотрит. Я еще раз хочу напомнить, это не такой, не имиджевый проект 2017 года. Есть сейчас машины круче, громче, но здесь у нас по-прежнему все аккуратненько, стабильненько. Много разных проектов существует, но это, наверное, один из самых, вот американцы то, что называют clean, да, чистых инсталлов. И аккуратных, компактных, маленьких, то есть не в джипе, не в громадном автомобиле, не в корче, то есть это обычная повседневная машина без каких-то серьезных переделок кузова и, как сказать, не дрова, да? У нас очень много дров. Извините меня, ребята, но ничего в этом такого нет. Люди из дров вытаскивают большие резы, они больше сейчас ездят по соревнованиям, многие автомобили, и надо отдать этому должное. Но это действительно вот культовый автомобиль, у меня к ней огромная ностальгия. Если будет даже возможно, мы шутили много, настроили даже за это. Я говорил, мы продадим ее за 24 миллиона. Ну, если будет какая-то неадекватная сумма, конечно, я призадумаюсь, но за какие-то там реальные деньги, 1,5, 2, там, 3 миллиона, я ее не продам, честно. Итак, под капотом у нас стоит турбина. Это ж турбина, да, Тёма? 8-вольтовый мотор, 165 лошадиных сил в ней примерно, да?
Сколько в ней, кстати, Нет, сил? чипа нет, Реально. но 170 я разгонялся вот зимой. Были вначале проблемы с генератором постоянно. Он здесь так получилось, что стоит немножко кривовато, пилило ремни. Сейчас этой проблемы нет. Но изначально была проблема другая. Убивала болт крепежный. Тёма ставил какие-то усиленные, переусиленные. И вот вначале вот она сломала болт, я не знаю сколько, 5 раз там. Потом переварили крепление. Да, крепление поменяли. Гена у нас какой стоит уже, напомню. 370. Мы- Первый 300 стоял, мы его потом сняли. сразу поменяли. Да, ну, считаю, он 3 года Мгм. уже стоит. Проходка через моторный щит, если это можно так назвать, осталась также. То есть их тут две. Она входит сюда в ванну и идет дальше в салон. Нулевка здесь стоит самая первая, аудиоэкстримовская, вот, которую Альфард привозил. Да, сейчас уже даже и бренда такого нет, здесь до сих пор она стоит. Немного истории, вот не все знают, для чего вообще этот автомобиль был сделан. Бас тут вообще явился побочным эффектом, Тёма очень этого хотел, и он это сделал. На самом деле, вот этот аббревиатура, вот эта F13, которая изначально, кстати, была приклеена, а сейчас это аэрография. И так назывались динамики Loud Sound F13, которые сейчас до сих пор стоят в дверях. Этот автомобиль был куплен именно для презентации этих динамиков. Они же здесь до сих пор и стоят. Давай покажем. Единственное, что в первом исполнении их стояло 10 штук в каждой двери. Сейчас их стоит 12. И в первом же исполнении стояли не очень красиво смотрящиеся HLG 25 Neo золотистые. Их было 8, по-моему, да, штук в каждой двери. Сейчас у нас стоит 6 штук DE 35, хотел сказать. Т-34 6 штук стоит в каждой двери. И вот этот фронт мне нравится больше хаммеровской. Я не знаю, ты со мной согласишься или нет? Тебе нравится? Ты просто когда-то говорил, что нет. Ну да, чище гораздо играет. Мягче, бархатнее, все, короче. Ну, факт в том, что вот этот автомобиль слушать гораздо приятнее, когда ты сам внутри сидишь. Может, он там на улицу, в Хаммере можно все 4 открыть двери, заднюю крышку, и будет, наверное, погромче. Но здесь вот именно внутри ощущения такие вот, когда тебя пронизывает средними частотами прям всего, это очень круто. Тринашка, как iPhone, обновляется каждый год. В этом году не самое маленькое изменение, да, iPhone меньше изменился в этом году. Он вообще не изменился, лохотрон, короче, сейчас вы купите тот же самый 7, только сзади стеклянную крышку прихуярили. У нас задняя крышка не менялась. Кстати, вот тринашка, вот, когда становилась популярной, одним из самых популярных видео было, оно до сих пор там одно из самых вирусных, это оно называлось «Жесть, травмы что-то жесткого повседнева», да? У нас есть видео, где вот здесь вот порвала крышку заднюю, Тёма прихуярил скотчем, и мы поехали дальше валить. Она реально на скотче болталась. Да, тогда стоял гроб, сейчас я расскажу про сабовое оформление, как оно было, как оно эволюционировало. Ну, расскажу сейчас в начале, что у нас изменилось в этом году. Усил перекочевал наверх, он стоял внизу. Видно было один с оргстеклом с надписью Loud Sound. Логотип DevBones на нем появился. Они подсвечены очень ядерно. Вжух! Подсветка ядерная, поленился Артем или посадочник, или кто ее в этом году делал, я уже даже не знаю больше, но не спрятали подсветку пока, да? А может ее уже... Нет ничего более постоянного, чем временное. Это действительно очень временная штука, вот поэтому вы можете это увидеть. Артему надо отдать должное, он сразу сказал, покажи это Тиграну. Тиграна очень... одна из самых любимых отмазок, нет места, не поместится. Так вот, в этом году Артем умудрился уместить сюда 2 12-киловаттника, 2 УГО, здоровые моноблоки широкополосные, секцию 700 ампер лития Winston Battery, 4-канальник D-класса и огромное количество проводов. Почему это так? У нас должны были прийти усилители Doomsday, должно было все переделываться, но до последнего ждали без усилителей, глупо переделывать, даже если у вас есть размеры. Усилители получить не успели, кинули временку, ну вот единственное, что были такие переделки. Сейчас представляешь людям, которые вот с 2013 года, проекту 4 года уже машине, и каждый год в ней что-то меняется, ну так кардинально, не просто там добавляется пару твиттеров. Очень интересно, я думаю, людям, которые с 2013 года за ней следят, все это сейчас видеть. Кто-то сюда смотрит, вспоминает гроб. С 8 стояло 12, да? 8-12 Audio Extreme. Одни из первых на тот момент сабвуферов такого уровня, и тогда была очень малая конкуренция. Тогда были сандали, да, если я не ошибаюсь, SA самые ближние к ним, но SA-шки были попроще. Были Z-ки, но Z-ки были покруче, но подороже. Вот Audio Extreme на тот момент такая золотая серединка была. Не очень красиво, но здесь не было цели наводить красоту здесь, потому что закрыто все фальшпанелью. Здесь самым основным компромиссом являлось вот загрузить в один багажник батарейки, 2 усилителя, 2 моноблока широкополосных и 4-канальник. И, собственно, это у нас задняя часть камеры. По сути, сейчас это порт. Оформление сейчас бандпас 6-го порядка, мы к нему тоже подойдем. Чем-то напоминает инсталляцию Уандо, оформление, да?
но у них как бы больше места по салону, и они еще его расширили назад, и там, несмотря на то, что это седан, как бы в седане говорят, собрать бас сложно, да, но представляете, здесь еще целая задница есть под усилки. Там в этом плане, конечно, проще. Здесь, вот, на мой взгляд, если бы вот Артем сказал, давай так сделаем, я бы сказал, скорее всего, ничего не получится. Но вот надо показать, как вы его туда грузили. С болтами засунул, а потом варил, да? Да, вместе с усилителем. Крышка все равно пострадает, но теперь по другим намного более пугающим причинам. Надо сделать сильное нажатие, но медленно, чтобы воздух выходящий не создавал подушку. Вот поэтому здесь вот получается вот иногда небольшие вот такие косяки. Брали ее новую в салон, я приехал, даже, сука, коврики не подарили. Здесь мы сразу видим, что происходит с автомобилями, с русскими за 4 года. Здесь ничего не билось, ничего, это просто отлетела краска, да? Вот здесь вот в этом желобке, это не деталь, ну, она цельная, это не накладка. И вот там почему-то именно внутри краска отлетела. У нас остались бронестекла по бокам. Причем внешнее стекло это ее заводское родное, а дальше у нас идет внешняя стенка, боковая стенка камеры. И вот чтобы была визуализация, чтобы было видно, как работают сабвуферы. Позапрошлом году поставили вот эту бронь, и вот сейчас она не подсвечена, она была подсвечена. У нас был обзор по изменениям тренажки, это было действительно на тот момент круто. Я тогда сказал, что нет в мире таких автомобилей. Наверняка они были, но, по крайней мере, в России ничего похожего я не видел, чтобы можно было сбоку автомобиля, и до сих пор нет, да? Чтобы сбоку автомобиля было видно, как работают сабвуферы. Тёма хотел стену, мне нравилось, что гроб. Почему? Потому что со всех сторон была визуализация, как работает сабвуферное звено. И люди не только стоящие вот возле передних стекол видели, что происходит внутри автомобиля, но по всей окружности. Мы потеряли зад, однако сзади стало красиво, там подсветка, усилители появились на тот момент. Тёма поставил стену и умудрился оставить визуализацию сбоку, и за это ему огромный респект, потому что у нас тогда такой, ну, был такой разговор, что он говорит, это практически невозможно, никто так не делал. Я говорю, ну сделай, ты же можешь, он смог. И до сих пор нету, да, Тёма? Или примерно что-то у кого-то? На хавере. Ну, в этом году мы пошли дальше. И теперь визуализация есть еще и спереди. То есть все, что вы видите в боковое окно, здесь же вы видите и из салона теперь. Из-за того, что оформление теперь бандпас 6-го порядка. С этим кто-то спорил, да, Тём? Там были люди, сказали, что у вас там чуть ли не ЗЯ. В Хаммере ЗЯ сказали. Знаешь, что у тебя в Хаммере закрытый ящик? Езжай в Эскил. Бандпас 6-го порядка. Порт находится сзади. Стояло 8 сабвуферов, потом 5 сабвуферов, потом 4 сабвуфера 415, потом 4 сабвуфера 315, и сейчас у нас стоят четверки. И примечательно, что они самые первые, если вы видите по корзинам. Сейчас таких нету, да, Тём, по-моему, ты нигде такие не найдешь. И самое примечательное, что один из них, а ты знаешь какой? Это самый первый DevBonds во вселенной, в мире. В Россию приехал, когда первый DevBonds, а я прикреплю видео. Ну, приехали запчасти, собрали его в России. Денис Вихляев мне его дал, я им еще бицуху качал. У меня тогда бицуха была помощнее. Меня сейчас троллят за это, иди ты позанимайся. А мне не кайф. Я бы сказал, времени нет, но на спорт нормальный пацан всегда найдет время. Честно, это все отмазки. Здесь стоит самый первый DevBonds, но, к сожалению, мы не знаем, какой из них. Он стоял же у меня в Форде, и потом вот перекочевал в Тринаху. И сейчас один из них, из самых первых DevBonds'ов в России, вообще на рынке, тестовый, экспериментальный, можно сказать, установлен в этом также легендарном автомобиле. По басу сейчас полка достаточно ровная, давление порядка 158,8, 158,9, да, ты видел, максимум. Но мощи сейчас мало из-за того, что стоят 4-дюймовые с катушкой на сабах. Лобовое у нас, если кто-то заметил, выглядит вот так вот сейчас. Это Тёма сейчас разок включил Кока-Колу. По лобовому это не сказать, что провал. Пока было принято решение оставить вот так. При правильном использовании оно стоит на месте, но когда ты хочешь дать хорошо с закрытой правой дверью и на низах, его выбивает. Если сделать, чтобы его не выбивало, будет лопаться стекло. В принципе, да, можно поставить броню, но вот нам нравится, что мы можем сделать такое небольшое шоу. И в принципе в этом году оно немножко трансформировалось. Когда разбивалось стекло, это было круто, но немножко, как это сказать, некомфортно и небезопасно. Летели стекла, менять было сложнее. Сейчас вылетает стекло, и мы можем спокойно потрясти флагом, сделать вот такой вот
Windshield Trick это называется. То есть мы в лобовом стекле можем трусить флагами, при этом в двух боковых открытых есть также ветер. По сути, здесь можно вешать сейчас лобовой флаг и двух девочек сажать в боковые. Будет hair-trick, даже вот на открытии Loud Sound Казани. Если кто-то не знает, проспект Победы 220Б, в Казани открылся магазин Loud Sound, тоже на открытии там была тренажка, мы возили ее туда эвакуатором. Там мы, чтобы сделать вот hair-trick такой двойной, я не знал, получится он или нет, мы демонтировали специально лобовое и с риском убить Сабы сделали hair-trick двум девочкам. Клиповало жутко, ну ветер был. Но надо понимать, что сейчас с двух десяток летит, сколько там, от 6 до 8 где-то киловатт. Сейчас это мало 4 DevBonds'ам, конечно, надо вливать, рез можно поднять. Ну, в принципе, для шоу, для демо и для прослушивания вот повседневного, покататься по городу, сейчас покайфовать. Но только в светлое время суток и по нежилым кварталам обязательно. Учитывайте это. Что ты улыбаешься? Типа я не так езжу, да? Ну, я иногда включаю, но только что-нибудь хорошее. И без баса, и без середины. Лобовое, в принципе, проблема небольшая. Ломается оно, вылетает оно, неважно. А вот кузов, не битую, не крашеную, уже вряд ли ее кому-то можно будет продать. Раньше шутили только слепому. Но мне кажется, сейчас слепой человек, он просто здесь руками пощупает. Ломает не только дверь, ломает еще лобовые стойки. Раньше их рвало вообще очень сильно. Потом здесь были сделаны усиления, была поставлена распорка. Здесь у нас небольшие травмы. Центральные стойки варились и менялась крыша. Тренажка пошла дальше. Она рванула центральный тоннель. Прямо вот где переключение коробки передач. Когда разобрали бороду, вот этот весь центральный тоннель сняли, увидели, что там коробка, ручка переключения передач вываливается на улицу. Также есть еще несколько мелких травм под капотом. Капоту тоже тут достается. На скорость не влияет. Басуха валит также и стоимость машины с годами, наоборот, только увеличивается. Это один из немногих автомобилей, который ржавеет, у него рвет кузов, а он все дороже и дороже. О внешке чуть-чуть поговорим перед тем, как сесть в салон. Внешний автомобиль, ну, красились некоторые детали, почти блядь, все. По трясущейся камере вы понимаете, что Тёма опять ржет. Надо должное отдать дискам, это слик, это ковка, 15-е они стоят, как их поставили изначально, они до сих пор стоят. Тёма разбил уже не одну дорогу. Это вот один из тех людей, которые разбивают нам дороги. Стоят тормозные диски спереди и сзади. Задние барабанные поменяли, потому что такой вес действительно сложно останавливать. Сейчас машина довольно приемлемо тормозит, но я не скажу, что приемлемо разгоняется. Вот, сделали программу, да, там чуть-чуть ее чипанули, она поехала быстрее. Раньше на ней вообще нельзя было тронуться, если играла басуха. Если нагружен генератор, то ну, трогаться надо было с такой жесткой разгазовки, и то у вас шансов было очень мало поехать. Сейчас, в принципе, мощности хватает даже на работающей аудиосистеме со светофора спокойно поехать. Но бывают, возникают сложности, когда надо вот подняться в горку. Ростовчане знают такой богатяновский спуск у нас есть. Как я туда недавно залетал на первой. Это было шоу. Сцеплением не завоняло, но я думал, что ты не... А, ты туда вообще не ездишь? Нет, ну я же с 90-х вышел, я всегда знаю, что когда мотора нет, на крайнем случае спустился вниз и на задний заехал. Больше ничего, в принципе, с внешкой не делались. Максимальный внешний вид стоковый всегда был, всегда аквариум, ну для вот визуализации баса. У нас нет на ней наклеек, нет никаких афиш, там вот это вот разрисованные машины ездят и думают, что чем больше прихуярить наклеек спонсоров, тем лучше спонсоры начнут продаваться. Все знают, что в этой машине стоял Audio Extreme, что стоял Alphard, DevBonds и Мачете, Тёма подсказывает. Мачете. Как что в ней мачете стоит? А, мачете стояли, да. Я не знаю, где он. Да он лежит, пусть. А, вот он лежит. Так, а стекло царапается. ну, А вдруг поцарапаешь стекло? Машина, кроме всего прочего, она еще является спонсорской и продвигает бренд DevBonds в данный момент, Alphard Group. И, на мой взгляд, я не хочу ни с кем спорить, я всегда так считал, в продажах не один год, это лучшая реклама для железа. Это железо отъездило 4 года, оно реально, люди видели, что не умирает. То есть, когда люди сидели здесь и понимали, что сзади на них
уже огнем полыхают эти сабвуферы, но запаха еще нет, и они играли с утра до вечера. Вот простой пример было на Грибном канале, это были даже не 4-дюймовые, а 3-дюймовые, там iPhone уже в защиту ушел, написал, температура слишком высокая, и вырубился. Усилки вырубались, сабы, когда я их уже на Грибном канале решил добить, ну, то есть все уже увидели, что это просто, они сделали невозможно эти сабы в тот день. Была очень сильная жара, они валили весь день, я решил их убить. И вот тогда случилась для меня вообще непонятная вещь. Я очень много сабов убил, Тёма не даст соврать. Тёма, ты знаешь человека, который больше сабов убил? Он не знает. Я... Даже шаповал. Я убил больше всех сабов. Я тогда попытался убить эти сабы специально, они не сдохли. Это были 3-дюймовые 315 DevBoss. Действительно, очень крепкие сабы. И вот это, на мой взгляд, самая лучшая реклама. Когда люди видят, что не завешено вот этой надписью вокруг, значит, надо покупать. А вот когда видят, как это работает, где это работает. Собственно, давайте по переделкам в салоне посмотрим, по головному устройству. Первое, что вы видите, когда садитесь в салон, у нас вот такое небольшое изменение. Это Astel Kern. Это очень крутое устройство. Это плеер, который поддерживает high-res форматы, DSD. У него есть оптика. Мы можем с этого плеера запускать супер высококачественный звук. Чтобы реализовать оптику, мы поставили также процессор Geely Audio. Он стоит вот здесь. Недавно у нас был на него обзор. Очень крутое устройство. И в данный момент у нас есть достаточно большое количество источников, учитывая, что этот процессор поддерживает входы аналоговые, входы оптические, и также у него есть коаксиальный цифровой вход. Можно сделать на пресетах переключение между всеми этими входами. Таким образом, у нас получилось оставить головное устройство. Головное устройство здесь стояло до этого 99-й Pioneer, 55-й Alpine, 35-й Alpine. Перестояло много всего. И даже, по-моему... 87. Да, 87-й. А этот полторадиновый был, да, 79-98 он назывался. Нахера я все эти цифры помню. Сейчас стоит 33-й Alpine, ну 33-й, 35-й, 53-й, 55-й одни из лучших до сих пор головных устройств по звуку. Но у них очень херовая всеядность. Однако у нас есть сейчас очень огромное количество подключений, полноценная оптика. Сюда же мы можем поставить обычный аналоговый выход, в плеере переключается, и он будет работать со своего ЦАПа, передавая сигналы в AUX, в магнитолу. Мы можем переключаться, вот у нас здесь стоит рем от Geely Audio. Кто-то сейчас, может, не поймет, кто не видел обзор, но это очень крутая штука, которую мы настраиваем как хотим, и ей же переключаем пресеты. Вот, на одном пресете у нас, соответственно, источник это головное устройство, на другом источнике это плеер, и можем еще подключить несколько, и можем делать как угодно. Можем с плеера тащить оптику, можем с плеера тащить AUX. То есть у нас огромное количество подключений. Плюс еще мы можем воспользоваться диском. Если мы прямо вот хотим скрипки послушать на вот этом сумасшедшем фронте, у нас есть Yellow. Нифига себе, Тёма, это кто у нас гурман такой? Запомните, в любой непонятной ситуации включайте всем Yellow. Yellow играет всегда. Он сейчас начнет заваливать, да? И у нас сломался магнитофон. Он не заезжает. Но он старенький, ему можно простить. Заезжай, сука. Про плеер, наверное, пару слов стоит сказать, потому что люди сейчас вообще не понимают, о чем речь. Они думают, что это такое, iPod это или Walkman, или что это. Они когда-то назывались iRiver, я не знаю аналогов, это DSD-шные плееры, с которых вы можете слушать high-res форматы. Это флаки 24 бит 96 кГц, вы можете слушать DSD и обычные файлы MP3, он все это играет. Он работает, не знаю, что это за операционка, видимо, Android какой-то немного кастрированный. А что ты ржешь? Урезанный, ладно, оптимизированный. Вот. Так, ну, тут, в принципе, ничего интересного по вот, меню настройкам. Это плеер очень удобный, с достаточно живой графикой. Она вот на iPhone похожа. Ну, вот эквалайзер хотелось бы отметить. Такого эквалайзера я не видел никогда. Это вот ручку громкости я задел, я сейчас вам про нее чуть позже расскажу. Эквалайзер вы можете рисовать. Можете там несколько полос, вот там 2, например, вот так поднять, или вот так 2 поднять, или одну, или схватиться и по-обычному их регулировать. Вот так можете сделать flat, вот так powerful какой-нибудь. Вот очень крутая штука, я таких эквалайзеров раньше не видел. Но также можно сохранять предустановки. Вот в этом плане очень круто реализовано, и я его слушал в наушниках. Это очень крутой плеер по звучанию. Мне прям очень понравился. Здесь вот я прям услышал, вот когда хай-резы слушаешь, прям можно заслушаться. Выглядит он, конечно, как произведение искусства, но
желательно, конечно, использовать в чехле, потому что он очень дорогой. Вот этот стоит от 35 до 50, как найдете, и это самый простой. Его старшая версия стоит 250 тысяч. 250 000 за iPod. Громкость я изначально затроллил, она достаточно тормозная. Для такого уровня плеера могли бы сделать поживее. Но потом нашел такую классную вещь, что нам не надо ее постоянно крутить. Мы ее задели один раз и потом пальцами вот здесь крутим громкость. Это достаточно удобно. Это вот единственный косяк, который я нашел вот по громкости в этом плеере. Не совсем приятно. Но вот он нивелирован тем, что можно крутить ее руками. Офигенное устройство. Также для него у нас есть пульт. Вот такой. Пульт также произведение искусства. Можно регулировать громкость, щелкать треки. Проблема в чем с цифрой? Мы не можем регулировать громкость, если мы слушаем цифровой сигнал. Но для этого у нас выведена ручка вот сюда. И мы крутим громкость уже с GL Audio. А с плеера у нас поступает чистейший, первозданный, получается цифровой сигнал. Единицы, нули в супер хай-рез формате. Какой файл запишите. Снимайте 80-е пионеры, позорники. Позорники, 80-е стоят. Понял, у кого стоит 80-е? Давай кого-нибудь затроллим. У всех, все позорники. Нифига, у Андо стоит 701 проц и 130, или 137 Alpine, тоже кусок говна пластмассового. Ставьте Astalkern. Слышишь, а это вот хреново, да, что я вот такое дорогое устройство так делаю? Да что это? Как он, блядь? Зато краш-тест, смотрите, краш-тест Loud Sound. Это тоже штука стоит денег, нереально. Кстати, обратите внимание, не Китай. Сейчас очень модно, знаете, вот сейчас наушники берут в такой коробке, там все из хрома, золота, металла, там, я не знаю, криптонита, бля. Ты видел, они опять обзор Про криптонит смешно. И пишут потом Китай. Здесь действительно никаких люфтов, ничего, на ощупь приятно. Сделано в Корее. И даже пленочку еще, кстати, Тёма не отодрал. Ну знаете почему? Потому что мы не можем придумать, куда его приехать. Вот сюда думали, да? Но мы сталкиваемся с одной большой проблемой. Нахуй он нужен? Да? У нас здесь ручек громкости, как у дурака махорки. Можем отсюда, можем с магнитофона. Зачем нам еще вот эта штука? Но она есть. И я, пожалуй, когда не буду тренажку слушать, буду сидеть дома, кайфовать возле камина, слушать вот этот плеер. Тоже одна проблема есть, у меня нет камина. Нахуй ты камеру держишь на искать? Конечно, тебе неудобно, привык уже в хаммере. Вы Тему видели вообще давно? Посмотрите, он весит 100 уже. А я прикреплю, вот так мы ехали когда-то. Тёма, знаешь, как Ground Zero в Ростове называют? Знаешь, как в Ростове Ground Zero называют? ГЗ. Я прикреплю, просто объем лица сравните. Я не про живот сейчас, а про интеллект. Мы сейчас, наверное, включим, если пацаны там не против. Фонарик не работает. Работает? Нет, я про этот говорю. Нахер вы его вообще стали? Он просто звенит. Потолок держит. Фонарик держит потолок? Ну да. Пацаны, а можно мы музыку включим? Мишаня, ты любишь музыку? Армянскую, сейчас Моцарта, все включим. Тёма, слышь, мы опять накосячили тут пацанам убирать. Смотри, штукатурка посыпалась. Такой вот обычный обзор, как всегда, получился. У нас 4-й год машина уже ездит. Каждый год она чем-то удивляет, даже нас самих. Вот, мне кажется, проект сам уже диктует, что делать. Получаются всегда такие неординарные вещи. В этом году появилась оптика и получился hair-трик слабового или что-то, тряпка-трик. Windshield-трик это называется, наверное. Вот, спокойно машина валит с двумя открытыми дверьми без лобового, а сабы вывозят. Если так долго их насиловать, конечно, может появиться запах. Но до запаха даже не доводили. Машина также работает стабильно, также ездит стабильно. И радует то, что если в ней, говорят, а если там это сломается, а если это сломается. Если заклинит мотор, там отвалятся колеса, там наебется коробка, все чинится за один день за 50 000 рублей. Вот в этом
плюс демокара в русском автомобиле. Каждый год помогают Теме разные люди, но всегда руководителем проекта остается он. В этом году делал он с посадочниками, да, и Андрюха помогал. Получилось, как всегда, на славу. Стабильная, аккуратная, чистенькая машинка, на которой можно покататься, послушать музыку, можно повеселить народ. Вопросы, жалобы, просьбы, предложения пишите в комментарии. Но помните, что толбы сразу отправляются в бан. Все, это был канал Loud Sound. Всем пока, живите громко. Choke the flower till she cries no more. Possessing all beauty, hungry still for more.
А тебе видно сейчас, да? Да. А что там видно? Плеер и твои ноги. А пузо? Не, пузо вот так видно. Да нахуй надо, вот так вот снимается. У вас стекло вываливается. А за сколько, подскажите, пожалуйста, квадратов порт у вас? 500. Понял, 500? брат? Единственный в мире торт. Кто в теремке? Огнетушитель есть? Есть. Стит.